Всем привет! Сегодня я хочу вам рассказать и показать, как можно приготовить салат, который называется «Новогодняя сказка». Нам для этого понадобится, значит, 2 картофеля, 3 яйца, 2 соленых огурчика, 250 грамм куриного мяса, 100 грамм сыра, вот такого вот, миндаль мы будем выкладывать формой шишек, и для этого нам понадобится орешки миндаля. Итак, первым делом опускаем картофель. Можно выкладывать салат как бы слоями, но лучше эту массу всю размешать, помешать и придать форму шишки. Так, опустим, значит, огурчики и мясо. Все это хорошенечко сейчас мы размешаем. Добавим майонез. Майонез 3 ложки. Немножко можно добавить соли. Чуть-чуть, буквально чуть-чуть можно будет присолить. Перчик можно добавить. Это на ваше уже усмотрение, на ваш вкус. На такое блюдо мы постараемся выкласть наш салат. И придадим форму шишки. Итак, значит, мы сделали примерно форму, придали наших шишек. Сейчас мы выкладем сырок. Закроем. Все это хорошенечко поправим. Обмажем майонезом. И будем украшать дальше. Итак, значит, мы посыпали сыром, обмазали хорошенечко наш салат майонезом. И вот таким вот способом украсили вот такими вот орешками. Теперь дальше мы будем имитировать елочку нашу, так скажем. Можно взять укроп. Имитируем шишку с елочкой. Так вот, видите, такая вот красота получается. Теперь заранее я приготовила вот таких вот маленьких поросят. Значит, отварила яйца. Теперь глазки я сделала из гвоздики, из колбасы. Вырезала ушки, хвостики, вот такие вот пятачки. Пятачки я сделала с помощью вот такой вот пробочки. Вот так вот. И с помощью такой трубочки, значит, я проделала вот такие вот 2 отверстия. Это и есть пятачок. В общем, все легко, все просто. Сейчас мы их будем сажать. Украшать. Значит, вот такая вот сказка, новогодняя сказка получилась у нас. Значит, можно поросяточек в такой вот как бы зелени посадить их. Украшаем. Как у нас новогодняя тематика. Такие вот наши поросята сидят в елочке. Ну и зернами граната посыпем . Сами видите, как можно приготовить очень красиво и оригинально. Подписывайтесь на мой канал, узнавайте много нового. Всем пока! Have a holly, jolly...